Это же на это техника К750М. Так, так, так. Расскажи о нем подробнее, пожалуйста. Э, подробно. Классно, классно, тачка. А еще подробнее. Клапана стоять. Супер. Все дела. Два колеса Тут регулируется, два колеса. Да? Привет. Отлично. Отлично. Да, трачка. Нет, ну то не рассказывать. Стоять, вместо падает стоят роликовые подшипники, что ему может обеспечивать больше проходимость и меньше потребительность масла. О о, о, о. А насчет расхода топлива, что скажешь? Ведро, как минимум, на 100 Литр литра 12 даже, при двух карбюраторах. К карбюраторе, кстати, вообще экономичный, К-301. Экономичный, это поэтому только ведро всего лишь на 100 ну, Для него на 100 это нормально, километров. для его объема. Ну, да. у него лошадок почти, как... Як... Ничего себе, 38. 38 да, сил. Ты что, серьезно сейчас оценишь? Да. Да ну. Достаточно мощно, если даже в ТР. 38 разве да. лошади. Даже ну, если ладно. в этом. 38 38-42 в этом режиме А в МТС, кстати, сколько? Тоже так само. Да, но там за счет обороте стоит больше в mm -hmm. обороте. No -no. И в, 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 в тракторе Т-40-40 40 лошадиных сил. Mm -hmm. Так что, вот так. Так что это практически так. А трактор сколько жрет вообще бензина? Ну, на там по часам работы. Час работы, допустим, в Т-40. В холостого работает, то есть ну, в нагрузку mm -hmm. 800 грамм час работы а 3 литра в нагрузку, это там 4 литра при короче, час работает. То есть, короче, его можно использовать как трактор и это будет дешевле, чем трактор Че, ну, лош... 38 лошадей mm -hmm. почти это 40 ну? Нет, там же стоит за счет веса, за счет редуктора Ну, веса э, добавить мощность, именно Коэффициент мощности вот, там получается больше <свят> Так же да. самое, как и сколько у веса Девяносто. Моя девяносто четыре. Но в принципе мощности у меня больше. Потому что я трактор, а он мотоцикл.